Ну, что ты? Что ты? Вот всего зацелует, дворняга, да? Такой, ну, хватит, все. Ну, целовал, молодец. Вот. А еще у меня есть сзади вот, персонаж Арти. Вот он фиг зацелует. Он у себя на чили, на расслабоне. Вот. Да, Артюш? Ты только на чили, расслабоне. А эту возьмите, смотрите, сейчас я его возьму. Ну что? Ну да. Ну этот весь зацелует вас. Дворняга. Люблю обоих все равно.